отдохнули денечек после окончания чемпионата. И, в принципе, с новыми силами, как говорится, в бой. Такой, что прям сильной осталось нет, потому что мы практически уже 4 тура так гуляем, потому что задачу выполнили и, в принципе, мистер давал нам отдыхать. Поэтому, как бы, я думаю, что к сборной должны подойти все уже отдохнувшие. Финляндия – команда такой, середнячок Европы. То есть, в принципе, здесь, когда мы играли с ними дома, они нас ничем не удивили. В большинстве все зависит от нас, как мы настроимся, как мы подготовимся к игре. Но нужно на, на тяжелую игру настраиваться. Нам нужно выиграть все игры. да. Понятно, что легко сказать, тяжелее сделать, но тем не менее… Хотя бы те игры, которые, в которых мы не имеем права терять баллы, нужно к ним подходить очень ответственно. Потому что проблема сборной Украины заключается в том, что мы можем сыграть хорошо с лидерами, но потом потерять очки с середняками, с которыми это бы нежелательно делать. Сейчас нам этого ни в коем случае нельзя делать. И нужно приложить максимум силы для того, чтобы... Завоева речка.